Александр Череменов, первый секретарь Севастопольского городского комитета, ленинского комсомола Украины. То, что мы видим вот сзади, это продолжение того спектакля под названием «Евроинтеграция Украины», который разворачивается в нашей стране. К сожалению, в Севастополь были завезены, проплачены или местные душевно больные люди, которые выступают за националистические лозунги «Свободы». И пытается сейчас на всю Украину показать, что Севастополь, дескать, тоже за Евросоюз. Однако, однако в Севастополе нашлись э в достаточном количестве адекватные люди, которые прекрасно понимают, что вот это начало, так сказать, установления фашистской диктатуры. Мы решительно против подобных средств. Мы решительно против того, чтобы под лозунгами евроинтеграции и лучшего будущего для Украины в нашей стране было установлено олигархами, буржуазными, буржуазными олигархами фашистская диктатура. Мы и дальше будем выступать против таких против таких акций демонстраций. Высказывать свой протест против таких высказываний. Большое спасибо.